8 утра в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Около 100 единиц военной техники передал президент Украины Петр Порошенко бойцам вооруженных сил Украины во время визита в Львовскую область. Арсенал военнослужащих пополнился танками Т-64, самоходными гаубицами «Пилот», бронемашинами «КРАС», вертолетами Ми-8 и Ми-2, а также санитарными и инженерными автомобилями. По словам президента, таких испытаний, которые пережила Украина в этом году, не было со времен Второй мировой войны. Поэтому он подчеркнул важность дальнейшего финансирования и развития военно-промышленности комплекса для обороноспособности нашей страны. 82 миллиарда плюс 6 миллиардов. 82 миллиарда плюс 6 миллиардов, которые получил оборонный сектор в условиях, когда все везде сокращается, ярко демонстрирует те приоритеты, которые стоят сейчас перед государством. Два приоритета. Приоритет первый оборона государства и безопасность. Приоритет второй

Ситуация в зоне АТО остается напряженной. В течение дня боевики шесть раз обстреляли позиции украинских военных, сообщает пресс-центр АТО. В частности, артиллерийский огонь вели в районе населенных пунктов Орлова, Ивановка и Малоорловка. Из минометов обстреляли опытное. Утром в районе Инакиева зафиксировали беспилотник. Украинские военные удерживают свои позиции на линии разграничения и всячески содействуют нормализации ситуации в районе и проводят контртеррористическую деятельность. Казахстан подтверждает готовность предоставить площадку для переговоров о ситуации вокруг Украины 15-16 января или в другое время. Об этом сообщила пресс-служба президента Нурсултана Назарбаева. Напомню, президент Петр Порошенко заявил, что встреча по Украине на высшем уровне в нормандском формате пройдет 15 января в Астане. По его словам, в настоящее время идет подготовка проектов решения на этот саммит. 2014 – это год исторических сдвигов и свершений. С этих слов начал свою итоговую пресс-конференцию премьер-министр Украины Арсений Яценюк. То, что мы выстояли в этом году, это прежде всего заслуга украинского народа, подчеркнул премьер. Также он сообщил, что хотел бы написать мемуары по событиям уходящего года. Подробности смотрите далее. Крупный бизнес заплатил в этом году в казну 12 миллиардов гривен, сообщил премьер-министр Арсений Яценюк. По его словам, несмотря на существенное сопротивление, правительство настояло на трехкратном увеличении ставок налогообложения по ренте на нефть, газ и газовый конденсат. Также глава правительства подчеркнул, что Кабмин концептуально изменил закон о трансферном ценообразовании. Теперь большой бизнес не сможет прятать свои доходы в офшорах. Этот груз, который сегодня лежит на плечах украинцев, должен быть распределен равномерно. И те, кто имеет большие доходы, те, кто представляет украинский крупный бизнес, те, кто называются просто олигархами, должны платить свою долю, значительную долю, чтобы помочь стране в этот непростой период. Правительство исполнило все задания, которые ставило перед собой, заявил премьер. Первое – заставить платить налоги сверхприбыльный бизнес. Второе – закрыть максимум налоговых ям и схем уклонения от налогообложения. И третье – стимул платить белую зарплату за снижение единого соцзноса. Перечислил и Оценюк. По его словам, министрам также поручено разработать законопроект о налогообложении предметов роскоши. Малому и среднему бизнесу налоговую нагрузку наоборот снизили и продлили мораторий на проверки. Тем временем сократили расходы на госоплату на 2 миллиарда гривен, приняв сбалансированный бюджет. При этом удалось сохранить базовые социальные гарантии. Мы не пошли на повышение пенсионного возраста, мы оставили питание детей в первых и четвертых классах. Мы оставили все нормы действующего закона Украины про образование, в том числе и внешкольные и внеурочные работы наших учителей, будет оплачиваться в соответствии с законом. Мы предусмотрели все нормы социальных стандартов, которые необходимы для того, чтобы малобеспечный человек чувствовал себя в этих сложных условиях, ну хотя бы на уровне текущего года. Принаймее так, как она почувала в поточном році. Арсений Яценюк констатировал, что обещанные им реформы уже реализуются. Они были запущены 9 месяцев назад. Речь идет о децентрализации, реформе госуправления и энергосектора. Премьер признал, сделано еще мало, и на следующий год запланировано больше изменений. Также Яценюк напомнил, что 8 января в Украину приедет миссия МВФ. Отвечая на вопросы, сделанные Яценюк отметил, что реформы – основное условие международных кредиторов. С одной стороны, если мы получим программу, а я уверен, что программа будет, все предыдущие два транша, которые мы получали, мы получали не за красивые глаза и не за хороший английский язык, а получали за четкое исполнение каждого критерия, который был прописан в меморандуме между Украиной и МВФ. Это ответ на вопрос, проводили ли реформы. Если бы не проводили, фигуру из трех пальцев дали бы, а не 9 миллиардов долларов. Украина накопила 14 миллионов тонн угля и возобновляет его поставки. Премьер также рассказал, как Украина будет закупать уголь. Он отметил, что уголь двух марок добывается исключительно на тех шахтах, которые под контролем боевиков. Он заявил, что Украина будет покупать уголь из Донбасса по прозрачной схеме из территорий, контролируемых украинской властью. Шахты государственные исключительно государственные, перерегистрируются. Шахты государственные, исключительно государственные, перерегистрируются в Киеве, в банках, которые подконтрольны Киеву, в государственных банках. Оплата за уголь исключительно по факту поставок такого угля. Относительно гарантии по оплате, по зарплате. Расчет по зарплате путем начисления денег на карточные счета работников шахты. Вот модель. Сейчас Министерство энергетики и угольной промышленности над этим работает. Объем торговли с Россией упал вдвое, сообщил Яценюк. По его словам, Федерация в ближайшее время выйдет из основных партнеров Украины. Юлия Михайлова, Александр Котельников, БТБ. Соглашение об увеличении поставок ядерного топлива из США для атомных электростанций в Украине подписали в Брюсселе представители украинской компании «Энергоатом» и американская «Вестингхаус». Сообщают в представительстве «Энергоатома». Напомню, в середине декабря президент этой компании Юрий Недашковский заявил, что предприятие рассматривает возможность расширения эксплуатации ядерного топлива «Вестингхаус» на 13 блоках АЭС Украины. Полторы тысячи людей вышли вчера на улицы Москвы в знак протеста против приговора братьям Навальным с лозунгами в поддержку Украины и Майдана. Полиция провела зачистку территории, началась давка, счет задержанным шел на сотни. Несмотря на домашний арест, Алексей Навальный также приехал на Манежную площадь и тут же был арестован. Ранее мэрия Москвы предостерегала сторонников Алексея Навального от проведения несанкционированных акций, отметив, что они будут пресекаться правоохранительными органами. Фейсбук и Твиттер приняли решение отказаться от блокировок страниц сторонников Навального. Сторонники оппозиции также ввели новый хэштег «Революция Оливье». Приговор братьям Навальным является политически мотивированным и неправосудным. Так прокомментировало решение Московского суда в отношении Алексея Олега Навальных, Евросоюз и США. Страны передовой демократии считают, что обвинения против оппозиционеров не обоснованы. Европа и США считают, что в России продолжаются притеснения политических меньшинств и инакомыслящих. Глава пресс-службы Госдепартамента США Джефф Радки сообщил, что штат рассматривает приговор Навальным как очередной удар по гражданскому обществу в России. Ну а далее смотрите анонсы, оставайтесь на нашем канале. Завершается миссия международных сил по содействию безопасности в Афганистане. Американские войска будут выведены из страны и вернуться домой. Жители Новой Зеландии одними из первых встретят Новый год. Для них праздник наступит в 13.00 по киевскому времени. В Сиднее в 15.00 по киевскому времени состоятся традиционные новогодние фейерверки. На неозаряд ночное небо над Харбор-бридж и оперой. Фейерверк смотрят более миллиарда телезрителей во всем мире. В Лондоне основные торжества пройдут возле колеса обозрения. Впервые за все время новогодних фейерверков в британской столице введена плата для тех, кто хочет увидеть их во всей красе. А вот транспорт в новогоднюю ночь в Лондоне будет работать бесплатно.